Запуск камина с водяным контуром Жарко Aqua 750, 14 киловатт. Вот закончили монтаж, сейчас проверяем, насколько быстро у нас набирается температура. Вот индикация температуры. Таким вот образом. Дом из СИП-панелей, поэтому через СИП-панель проходит утепленная труба с дополнительной изоляцией. Вот медная паечка, расширительный бак. Трасса идет у нас по полу с проводами совсем и к теплообменнику, где происходит теплообмен в систему отопления дома. На улице у нас смонтирован дымоход, цвет фасада максимально подобрали светлый дымоход. Ну, сейчас вечер и кажется, что он темнее, на самом деле в жизни он светлее. Вот здесь у нас система с тройником. Вот розетка декоративная, выход. Внизу у нас подача кислорода в камеру сгорания и перелив с камина в случае закипания.